Вот мы и приехали в первую точку. Это город Осло, находится в самом центре. Сейчас будем ходить, смотреть, что тут вообще есть интересного, какая жизнь, какая атмосфера. Но с первого взгляда, конечно, хочется сюда переехать жить и никогда не уезжать, потому что эмоции просыпаются очень крутые, такие классные. Тут себя чувствуешь человеком свободным, энергичным. Очень много современного. Город развит, инфраструктура, красота, при этом граничит рядом с природой. Какие-то парки, скверики, много зелени, горы рядом.